В последних играх Бакани неплохо выходил на замену и старался, работал. Мы дали ему шанс. И я рад, что он забил два мяча. Не брать до уваги эти два голы, насколько задоволен его игрой? Потому что в первом тайме мало было в моменте все-таки. Да какая разница? Идет нормальная, обычная работа. Я рад, что у нас есть три нападающих, которые понимают, что попасть в состав, нужно работать на тренировке и забивать мячи. Я рад тому профессионализму, который они проявляют и будет играть сильнейший. Насколько в Кравця уменьшаются шансы сегодня выдал гарный матч? Ну, посмотрите, сколько забил Кровец и сколько забил Бакани. Я понимаю, что Мбакани сыграл меньше, но Артем – это наш украинец, которого я уважаю и надеюсь, и уверен, он еще будет играть в киевском «Динамо». Посмотрим. Сегодня было в заявке, что с ним Он простыл и после игры себя плохо чувствовал, даже не приехал на тренировку уже чувствую себя гораздо лучше, но рисковать его здоровьем мы не хотели. Сегодня, кажется, был какой-то не позволили вам в аэропорту высадиться в Полтаве? Ну да, летели в Харьков так же, как и Шахтер. Нормально добрались. Назад автобусом? Да.